Если вы хотите иметь все лето до глубокой осени роскошные букеты цветов, очень советую обратить внимание на это растение. Об этом цветке пока немногие знают, но за свою роскошную и сверхдолгую красоту, а также неприхотливость выращивания, он с каждым годом стремительно набирает свою популярность. Называется аргирантемум. Данная культура очень обильно цветет, образуя пышные шапки цветов. Садоводы называют этот цветок маргаритковой хризантемой, а вид аргирантемума кустарникового – парижской ромашкой. Своим видом кусты похожи на нечто среднее между декоративной ромашкой и шаровидной хризантемой мультифлора. Только в отличие от этих цветов, аргирантемум имеет сверхдлинное цветение. Вам не придется ждать конца лета и осени, чтобы получить объемные цветущие шапки. Эта культура зацветает с начала лета, в зависимости от срока посева семян или черенкования. Восхитительное цветение аргирантемума напоминает роскошный гигантский букет. Размеры куста могут быть довольно внушительными. Все зависит от объема контейнера и сорта. Есть растения с небольшой кроной, около 30 см, а есть те, что в высоту достигают 70 см и даже метр. Ромашки могут быть простой, классической формы и весьма оригинальными. Очень красивые сорта с выпуклой махровой сердцевиной и кружевными лепестками. У аргирантемума также симпатичная ажурная листва с характерной сизой или насыщенно зеленой окраской. Ее рассеченный вид придает кроне дополнительный объем. Хотя на кустах цветов бывает так много, что за ними порой не видно ни побегов, ни зелени. Чтобы поддерживать декоративность растения и стимулировать куст к постоянному цветению, увядшие ромашки лучше удалять. Непрерывно цвести куст заставит удобрения для цветущих культур. А при обработке растений ингибиторами роста вы получите сверхплотную, набитую бутонами крону. Многочисленная россыпь ярких ромашек будет появляться вновь и вновь, если растению предоставить хорошее освещение и своевременный полив. И такой праздник цветов продлится до глубокой осени. Аргирантемум – это эффектный акцент в любом цветнике и не только. Контейнерами с парижской ромашкой легко украсить самые разные места. Ее шаровидные кусты великолепно смотрятся посаженные вдоль дорожек и в удлиненных рабатках. Более крупные сорта можно высадить на заднем плане. С этим цветком вы точно не заскучаете. Аргирантемум отлично украсит сад не только летом, но и поздней осенью. Чем не конкурент хризантемам? Очень часто, глядя на обильное цветение мультифлор, мы часто сожалеем о том, что хризантемы нас радуют только с осенними похолоданиями. В этом смысле аргирантемум – это настоящая находка для цветоводов. Он вполне способен заменить и даже в чем-то превзойти всеми любимые горшечные шаровидные хризантемы. Растянутые сроки цветения парижской ромашки позволят вам любоваться ее объемными шапками из ярких цветов долгие месяцы. Если вы захотите украсить аргирантемумом парадную зону, вход в дом, балкон, террасу или свой интерьер, советую подобрать ему объемный контейнер. Это растение легко освоит даже 10-литровый горшок. Цветоводы также выращивают аргирантемум в штамбовой форме. Огромные пышные букеты из ромашек на длинной ножке – это зрелище впечатляющее. Думаю, многие хотели бы любоваться в своем саду или на веранде настоящим ромашковым деревцем. Стоит отметить, что у данной культуры много декоративных разновидностей. Все они отличаются объемом кроны, цветами и листвой. Например, аргирантемум фенкелевидный имеет тонкую, сильно рассеченную зелень, а перистораздельный относится к суккулентным подвидам и хорошо переносит засуху. Есть аргирантемум лемса, у которого листики похожи на тысячелистник, и другие не менее интересные виды. Из популярных сортовых серий можно назвать яркую мадейру или компактные кустики с кремово-персиковыми и белыми цветками под названием ларита. Их высота не превышает 30-40 см. Также интересная невысокая серия дабл с красивыми махровыми цветками, похожими на хризантемы. Несмотря на то, что в средней полосе аргирантемум в основном выращивают как летник, при желании в зиму его легко сохранить.
Поздней осенью кусты заносят в прохладное светлое помещение. Небольшие вазоны проще поставить на самый холодный подоконник, и ваш аргирантемум будет еще долго радовать вас своим цветением. Любые подкормки уже не стоит носить. Полив также постепенно сокращают. Весной растения можно начеренковать, и вам не придется их выращивать рассадой. Зимовка кустов должна проходить при температурном режиме не выше плюс 16 градусов. Застой влаги в корнях недопустим. Имейте в виду, что гибридный аргирантемум размножают исключительно вегетативным путем, так как семена не повторяют декоративные качества материнского куста. В этом есть свои плюсы, и не только в декоративности. Укорененные черенки зацветут намного раньше сеянцев, выращенных рассадой. При желании вы также можете приобрести семена. Их сейчас продают многие садовые фирмы и интернет-магазины. Посев на рассаду проводят в марте. Для хорошего развития всходы придется досвечивать. Молодые растения прищипывают для лучшего кущения. Сад высаживают, когда минует угроза возвратных заморозков. Аргирантемум бывает разной формы и окраски соцветий. Есть сорта с махровыми, полумахровыми и простыми цветками. Размеры также сильно разнятся. Интересно, что и листва тоже может существенно отличаться в зависимости от сорта и вида. Аргирантемум считается неприхотливым в выращивании, но для хорошего развития и обильного цветения растения лучше высаживать в рыхлый, питательный грунт. От полива этот цветок не откажется, а вот пересушивание почвы аргирантемум не терпит. Так что если вы хотите получить красивый куст с множеством ромашек, стоит позаботиться о своевременном поливе. На дно ямы или горшка укладывают слой дренажа. Постоянное переувлажнение в зоне корней этот цветок не выносит. Аргирантемум можно высаживать и в кашпо, и в открытый грунт. Для контейнерного выращивания и переднего плана цветника лучше подобрать компактные сорта. Хотя при хорошем объеме горшка это растение способно наращивать достаточно пышную крону. Цветок хорош своей неприхотливостью, яркими расцветками и сверхдлинным цветением. Аргирантемум цветет с начала лета до глубокой осени. Несмотря на то, что растение теплолюбивое и в открытом грунте не зимует, парижская ромашка легко переносит небольшие заморозки. Если забрать куст домой или в теплицу, аргирантемум будет продолжать вас радовать своим букетом из многочисленных соцветий. Попробуйте вырастить или приобрести готовые кусты маргаритковой хризантемы. Этот цветок вас точно порадует. Поделитесь также своим мнением или опытом по этому растению в комментариях. Не забывайте подписываться на наш канал и нажимать на колокольчик, чтобы всегда быть в курсе и не пропускать выход новых роликов. А если это видео было вам хоть немного полезным, не забудьте, пожалуйста, поставить свой лайк. И до новых встреч на нашем канале Добрый сад.